Блять, отдал мне. Лиза, подпишись сюда, что-то тебя наушники, не видно. Наушники, блядь. Наушники. Подожди, еще не все. Ты должна извиняться. Ребят, запишите этот эфир. Наушники. На колени сядь. Наушники. На колени. Отдай. Ты еще не перед всеми извинилась. Наушники. Перед Сашей еще надо извиниться. Еще много перед кем. Хорошо, давай. Ты говори. Что? Лиза, ты подпишись что? На Полину Хлеб. Что-то, не знаю, не написано тебя. Вообще не видно. Что написано, за хуйня, что нет... блядь? Ты ебанутый, блядь? Ты ебанутый так, вообще, да? На колени. Все, давай, сейчас я тебе отдам. Последний раз. Я тебе сразу отдам твои наушнички. Сразу же, да. Хорошо, прям сразу. Хорошо, давай, окей. Диктуй, блядь, чем мне говорить. Чё? Диктуй мне, чё? Давай, чё? А почему не видно Лизу, я не понимаю. Ну и чё? Короче, ты садишься. Ну! Прости меня, Лиза Мелли. Ну! Стой. Алло! Ребят, видно стрим, я не понимаю. Видно стрим? Недолго ждать ещё. Говори, алло, говори. Я не была не про... Недолго ждать ещё! Мне долго еще ждать? Сядь. Последний раз. Все, окей, я тебе сразу отдаю твои наушники. Все, садись. Дорогая Лиза Мелли. Говори. Дорогая. Дорогая Лиза Мелли. Дорогая Лиза Мелли. Я тебя люблю. Я не буду эту хуйню говорить. Говори. Что я тебя люблю. Говори, Лиза, я тебя люблю. Лиза, я тебя люблю. Ты моя самая любимая лайкерша. Лайкерша. Прости меня, пожалуйста, что я обзывала тебя и вела себя как клоун. Прости меня, что я тебя обзывала и вела себя как клоун. Я хочу извиниться перед своими подписчиками, что вела себя как клоун. Я хочу извиниться перед своими подписчиками. Что ты вела себя как клоун. Что я вела себя как клоун. Лиза, давай встречаться. Нет. Нет. Жопа, ответ. А ты реально думала, нет, что я прощу нет, тебя? Наушники, чего ты, малыш? Блядь. Все, я наушники, оставляю блядь, себе. Отдай. Наушники, блядь, отдай. Я тебя оставлю, я тебя обману. Ты, блядь, охуел, блядь. Что за хуйня, блядь? Все, пожалуйста, только не распространяйте это, пожалуйста, блядь. Ты охерел, блядь, или что?